Диагностика для агностика. Подшипник вышел из чата. Теперь уж точно сомнения все отпали. В данном моте в заднем колесе их 3, поэтому все 3 меняем. Подобная поломка проявляет себя либо шорханем неравномерным, либо стуками, как в данном случае. И это прям критичный вариант. Чем же чреват несвоевременный ремонт данной проблемы? Помимо того, что чреват смертельным исходом, судя по состоянию некоторых мотоциклов, райдеры этого не боятся. Так распетушит все посадки, втулки, оську. А самое главное, ремень. А он стоит немалых денег. Проще всего в домашних условиях диагностировать данную проблему для тех, у кого есть центральная подножка. Вывешивается мот и прокручивается колесо в свободном полете. Если слышны посторонние шумы, то тут стоит задуматься, а не колодки ли это шаркают по диску. Но я уверен в твоих способностях, и гудящий подшипник ты не проморгаешь. И тут самое главное, не запрессовывать подшипник сильнейшими ударами молотка, подобрав заранее головку под центральное отверстие подшипника. Все собрано в обратном порядке. Установлено на свои места. Хотите, смазывайте дополнительно смазкой. Хотите, оставляйте родную. Лично я проверяю ее наличие под пыльником, вымываю все посадочное место, запрессовываю, устанавливаю и складываю капусту в задний карман. Для особо изысканных людей предлагаю всю банку смазки туда напихать, ну так, чтобы наверняка, предварительно достав ее из заднего прохода. В общем, силу трения снизить к нулю. Пиши самые бредовые комментарии под этим видосом, подписывайся на наши соцсети и не забывай про телеграм-канал, в котором ты можешь узнать стоимость услуг, продать свои запчасти, узнать стоимость новых. Если не знаешь, где починиться, приезжай.